Всем привет, с вами Сергей Мельников. И сегодня у нас будет вот такой вот вертлюд, я вам обещал. Вот я вам его покажу. Ой. Можно разыскивать этих ребят. Видели? Закроем. Прекрасная девушка. Извините. Когда я еще смогу? Нажмите на паузу. Посмотрите такую сумку. Нажмите на паузу. Видели? Какая крутая сумка. Ну, в общем, у нас временная пауза. Так, у меня нету ни одной игрушки, я проверял. Давно что-то не снимал. Зато показал, как вертолет летает. Но ждите новых игрушек. И подписывайтесь на каналы. Всем пока-пока. И пишите в комментарии, что вы хотите увидеть. Поделки. Я только что жвачку съел. И теперь у нас... Всем пока. Ставьте лайки и подписывайтесь.